В шуме ветра пробудилась осень и осыпала, и траву осыпала листвой. Здравствуй, рыжая подруга осень, не спеши порадовать зимой. Ты продли свое очарование, в бабье лето дай поверить вновь и услышать в трепетном шуршании хризантем прощальную любовь. Хоть в зиме есть тоже неизбежность, срок ее приму покорно я. Но сейчас октябрь, и его нежность так необходима для меня. Нужно мне его тепло, доверие, время, все простить и долюбить, чтоб, как обнаженные деревья, не бояться в этом мире жить. Задержись и смой дождями слякоть, бабье лето, не спеши, постой, чтобы не было причины плакать. Струны сердца на любовь настрой. И нас...